там еще? Неужели прекратили звонить? Это Кладин. Все Все должны перезвонить. Я угадала. Алло, Клодин, ты чего как рано звонишь? ты сегодня в школу пойдешь? Да, конечно, приду. Ну вот и отлично. Где встретимся с тобой? Ну, в парке. Хорошо, я тебя там жду. Давай, пока. Я mm. только ради этого будить. Эх, придется все равно вставать. Одинокую я ботинки. Раз, одна и другую. Пойду выберу, что себе одеть. Пойду выберу. Так, откроем. Как спать хочется Так, выберем, что одеть Это я недавно А это я вчера одевала Совсем не подходит М -м, Что же мне одеть? Неужели придется идти в этом? Ах, ладно, и это вроде нормально Пойду соберу сумку Ах, я пошла а уберусь, ка я, ну, примерно где-то завтра. Я пошла. Ну, а может быть, и сегодня вечером. Ну, в общем, посмотрим. Пойду собирать сумку. Так, положил учебник по а. Алгебры по химии, биологии, математике, русскому, так физике, окружающему. И, по-моему, у нас э, все. Ладно, пойду в школу. Привет, привет, садись. уже все надоело. Надоела эта школа. Да, я с тобой согласна, Дракулаура. Сейчас еще не полный ад. Все должна вообще Лаура. Лаура прийти. Дурочки две сидят. Сяду-ка я от них подальше. Уже надоели они мне, принадоели что-то они мне. Сама ты дурочка, сама ты уже нам принадоела. Я Ха-ха-ха-ха. смешили обезьяну. Кого? Ай, да ладно, забейте. Все равно я в сто раз послучше. Принадоела ты мне уже. Пожалуйста, закрой свою варежку. Клади. Можешь как бы потише. Скоро учительница придет. Лаура, ты чего? Это же дочка директора. Он ее обожает. Если ей учительница двойку поставил, так он сразу идет разбираться и увольнять. Хм, проболталась все-таки. Ну все.